Новое пособие по изучению абхазского языка для самых маленьких представляет собой комплект из 5 красочных учебников. Это и пошаговая инструкция для учителя, книга рассказов, классная книга, рабочая и развлекательная тетрадь с возможностью рисовать, раскрашивать и даже вырезать. Данная методика, как рассказывают ее авторы, рассчитана на детей, которые не могут обучиться языку самостоятельно в домашних условиях. Наши диссертационные работы были посвящены изучению состояния абхазского языка в городах и селах Абхазии. Вот. Данные показали, что дети не приносят языка из дома, то есть городские дети не знают языка и приходят в детский сад, не зная абхазского языка. И поэтому мы решили начать с самых маленьких детей. Вот наше пособие рассчитано на детей от 3 до 5 лет. Они выучат язык вне дома. То есть это пособие предназначено для того, чтобы дети, не абхазы, которые вообще не слышат языка дома, могли выучить абхазский язык, изучая его в этом учреждении, там, где будет работать наша методика. На разработку данного проекта, по словам его авторов, потребовалось около 2 лет. На тот момент главная задача была изучить и перенять мировой опыт по обучению или восстановлению родного языка. В прошлом году по нашему приглашению в Абхазию прибыл профессор из Уэльса. Валийцы – один из удачных примеров возвращения языка. И у них очень хорошая динамика. И, собственно, это один из пунктов. Мы приглашали профессоров из разных стран, в том числе у нас была профессор из Германии. Мы проводили открытые лекции и такие дискуссии не только внутри нашего фонда, но и приглашали, в принципе, научную среду абхазскую. И далее мы еще также поехали, у нас был визит в Турецкую Республику, где мы уже смогли воочию понаблюдать, как это происходит, как обучаются детишки в билингвиальных детских садиках. Это самый юный возраст, и мы видели, как они работают, как преподаватели, как воспитатели ведут свои уроки. Обучение языку необходимо начинать с раннего детства. К такому выводу пришли авторы проекта и тут же приступили к созданию доступного и интересного для детей материала. В рабочую группу тогда вошли молодые ученые, литераторы, преподаватели, а также художники и музыканты. Важным было создать не просто детский учебник, но и совершенно новую и эффективную методику. Действительно, детей, не владеющих, вернее, не то, что не владеющих, кому родители не передают родной язык, их число увеличивается. К сожалению, мы это видим по статистике в детских садах, и в младших начальных классах школы. И это, конечно, очень тревожно, потому что это говорит о перспективах развития абхазского языка, которые не очень-то благоприятны на данный момент. Поэтому необходимы хорошие методики и хорошие учебники. Ведь то, что есть, там тоже какая-то методика есть, но они показали свою небольшую эффективность. Мои дети ходили в детский сад и не приобрели почти ничего. Я даже сказал, потеряли то, что они знали, поскольку большинство детей не знают языка, и они переходят на русский язык. Это, конечно, это является проблемой, но кроме того, методики сами несовершенны. И поэтому наша задача была изучить мировой опыт, лучшие методики, лучшие учебники для детей, не знающих языка, с нулевого уровня знания языка. Этап создания позади. На сегодняшний день задача номер 1 – протестировать на детях новую методику обучения. И, как отмечают создатели, в случае успеха ее можно будет использовать на более широком уровне или же внедрить в государственные детские сады. Для нас самое главное – это результат. Это то, что тот словарный запас и те знания, которые дети получат в течение года, чтобы они могли легко демонстрировать, чтобы у них не было барьера. Зачастую бывает, вы знаете, что дети что-то знают, но имеют барьер, стесняются, чтобы у них не было барьера, и они могли бы из жизни тоже брать знания. Потому что вокруг у нас, слава богу, пока абхазский язык действующий, живой. И если мы дадим фундамент, то дети уже смогут и из жизни тоже брать.
То есть сейчас у нас стадия тестовая, по которой мы полностью сформируем нашу концепцию и уже предложим государству для внедрения в государственные учебные заведения. Презентованная методика рассчитана на 3-4 месяца обучения, так сказать, базовый уровень. В ближайшее время, по словам разработчиков, будет издана и вторая часть, которая также состоит из 5 комплектов. Виола Парганжа, Торник Амичпа, Абаза ТВ.